Игра, конечно, была хорошая. Что я могу сказать? Просто мы проиграли подбор и как-то зубы не показали. Много забили нам с фолом, что просто, в принципе, в концовке ну, недопустимо. По-моему, три или четыре раза, если честно. Два с фолом это просто выбивает это. И поставили прессинг, надеялись выиграть. Вроде все получалось. Но в конце просто не исполнили правильно тренерское указание и последовал перехват, ну и проигрыш в итоге. Как, поздравляю, конечно, Бипу с хорошей победой. То есть пацаны очень хорошо играли, боролись. Просто даже, даже, даже такие игры, даже если проиграл, все равно приятно просто участвовать в них. Это борьба мужская. Да, мы просто мы приехали вчера и не имели возможности потренироваться просто в этом зале. Не ну, почувствовать как бы кольца, то есть атмосферу всю. Поэтому начало было как бы втягивающее. Поэтому этим мне кажется можно объяснить то есть провальную первую четверть. Но дальше уже как бы старались, что получалось, что нет. Это разберемся дома. Да, нервный, напряженный матч, очень хорошая игра. Наверное, понравилась болельщикам, зрителям. И вообще всегда в Одессе очень сложно играть. Хороший болельщик, который поддерживает свою команду на протяжении всего матча, что произошло и сегодня. Но, тем не менее, я хочу поблагодарить своих ребят за такую игру. Они делали все для победы, все, что могли, отдали все силы. И вот вылилось, вышло в то, что мы вошли в такую сложную концовку, где была по сути дела рулетка, да, для одной или для другой команды. В чью сторону улыбнулась бы удача, тот и победил. К сожалению, нам не повезло. Победила Одесса, поздравляю их с победой. Ну, а мы будем дальше работать. Спасибо. А? Когда Зметрович атаковал, ну видите, я же говорю, это рулетка, да, он должен был, по идее, забивать этот мячик, игра бы совсем по-другому уже пошла. В другом направлении, в другом ключе. А так нам пришлось догонять. И нам пришлось валить. То есть все сложилось не для нас. Во-первых, мы не тренировались в этом зале. Мы играли сегодня игру с листа. Мы зашли в этот зал и познакомились с ним только перед началом игры наверное, ребята долго втягивались в игровую, в игру входили, пока почувствовали кольца. То есть я думаю, что это больше отнести к этому можно. Мы вчера приехали и не смогли потренироваться. Не знаю, не думаю. Сегодня можно говорить все, что угодно. После того, как игра состоялась, да, можно сказать, что не хватило, возможно, этой тренировки, а можно сказать, что хватило, если бы победили. Это из области философии, и я тут не могу определенно сказать, так или иначе. Тем не менее, игра была, игра была хорошая. Обе команды бились, показали достойный баскетбол, но концовка осталась за командой Одессы. Для них победа, для нас горечь, поражение, к сожалению, увы. Ну, конечно, Одесса значительно выглядит иначе по сравнению с первым кругом, когда они играли у нас дома. Во-первых, она усилилась. Не играли ряд игроков на нашей игре в Запорожье. Сегодня они присутствовали, я думаю, внесли основную лепту тот же Картер, да, Ткаченко, который у нас в игре не играли. Поэтому состав Одессы сегодня достаточно стабилен и укомплектован. Есть хороший задний американец, который хорошо, знаете, умеет ролить, скоростной, легкий. Нормальная команда. Что можно сказать по игре? Настраивались на игру... Серьезно, было много ошибок, много недоигранных до конца комбинаций. Вот я смотрю, подбор мы чуть-чуть проиграли, но потерь сделали меньше. Дали им шанс выйти вперед сами, да, много пропустили с периметра их бросков, там не разобрались со сменами. Но за счет борьбы и самодачи все-таки доиграли до конца и выиграли. Хотя можно по такой игре, если мы бы лучше сыграли и более в команде не до конца все доиграли, было бы больше отрыв и спокойно бы доиграли без всяких. За 5 секунд до конца, когда вы прокачу... Ну, спасибо еще за порожь, да, что они сами в руки или перехват, потому что неизвестно, что было бы там. Это... Ну, сами до этого мы давили. Будем исправлять эти ошибки на будущее. Так, в принципе, боролись все. Тренер, Тренер говорите. Евгений, а вот команда же не такая мощная в передней линии, почему все-таки проиграли? Не атак довольно... подготовленные атаки были, он же сказал. Много нет. атак, которые с периметра даже мы били, и сразу подбор, и в отрыв нам они забивали. Не до конца доигранные заканчивались со сбрейком, сами виноваты. А под кольцом боролись маленькие, много еще их наснимали в передней линии. Плохо отсекали наши плеймейкеры. Болельщикам, как всегда, огромное спасибо за барабаны, за поддержку. Играем для них. Спасибо. Дома играть всегда приятно в такой атмосфере. Ну что, я могу сказать, я поздравляю с победой нашу команду. Мы когда выполняли план игры, то есть доигрывали комбинации, давали передачи большим вниз в трехсекундную зону. У нас работал и периметр, и трехсекундная зона, с нами было тяжело справиться. Но потом мы сбились на индивидуальные действия на периметре и не видели свободных игроков. И не доигрывали те, те комбинации, которые мы планировали на эту игру. И из-за этого мы дали Запорожью шанс войти в концовку игры. И она получилась такой валидольной. Я не, не хочу млить за Запорожья. Они боролись сегодня. Очень хорошая команда. Есть опытные игроки. Но этот момент невыполнения установки, дисциплина первых номеров сегодня, конечно, у нас в решающие моменты игры э, оставляла желать лучше. Поэтому Перебирает надо над этим опасения, работать. В конце, что а? Перейдет игра в опасения? Ну, как вам сказать, я ж... Мы хотим выиграть в основное время. Ну, мало ли что, если был овертайм, значит, играли бы овертайм. Мы настраивались на победу, так же самое, как и Запорожье настраивалось сегодня. Мы разобрали их, но опять у нас, видите, у нас разная квалификация игроков. И поэтому у нас идут такие волны. Мы стараемся, чтобы таких качелей не было, и надо над этим работать. Поэтому будем работать, тренироваться, но в валидольную концовку мы сами вошли. Поэтому вот такая ситуация, будем над этим работать. А болельщикам огромное спасибо. И в очередной раз они нам помогли. Для них, наверное, это, эта концовка была такая стрессовая, ну, хорош, в хорошем плане. А для тренеров такие концовки, честно вам скажу, оставляют много нервов. И потом очень тяжело от этого ходить. Ну ничего, будем идти дальше, тренироваться и выигрывать.